Брест с официальным визитом наведал надзвычайный и полномочный посол Индии в Республике Беларусь. Центральным пунктом у программы знаходжения в городе над Богом керовника индийской депмиссии стала встреча со старшиней Абулвыканкама Константином Сумаром. под обязанностью у Катерины Булатецкой. У Брест посол Индии прибыл разом с женкой. Для дипломатической встречи это худшее выключение, чем правило. Однако следующей индийской философии с маночку Марбхарти лишить это наибольшим рациональным решением. После теплого приема деловые пирамовы. Сегодня Индия больше поставляет продукции до нас, чем купляя белорусская. Постоянные выставы продажи товаров с этой страны подогревают интерес белорусского покупника и повеличивают попыт. Константин Сумар пропоновал серьезно переглядеть питание товарообороту и популяризации белорусской продукции у Индии. По импорту вас завозим немало товаров, эта сумма примерно по итогам этого года она равняется 14 миллионам долларов. Было бы правильно, если бы господин посол помог нам с тем, чтобы и наша продукция в скором времени появилась в вашей стране, в том числе в столице Дели. Тем более, что мы пошли дальше, и у нас на территории области функционирует четыре микроорганизации с участием индийского капитала, которые занимаются у нас на территории Брайской области торговлей и производством трикотажных изделий. Так само белорусский бок пропоновал супрационство у развития транспортной сферы. В Беларусь с захода на усход проходит около 70% товаров. И это выгодное инвестирование у темлику и для Индии. Надзвычайный и полномочный посол погодился с пропановой старшини Аблвыканкама у плане гандлевых относин. И у свою чаргу пропоновал разглядеть махшимости супрационства у энергетичной сферы Брестского региона. Не застались у Баку и темы туризму и адука. I strongly believe Я упомяну, для того, как повеличить экспорт белорусских товаров, нам требует проводить шмат выстав у Инды. Спадеюсь, такая подея отбудется худко. Так само я бачу шмат махчимости инвестирования у энергетическую сферу и молочную промысловость. Спадеюсь, индийские предприятия отримают махчимость прийти и працевать на территории Брестской области. Сегодняшний керовник индийской депмиссии взял удел в аурочистом открытии в Бресте выставы кермашу «Товары с Индии». Познайомился с работой предприятия «Савушкин продукт». У кінотэатры Беларусь спадар манноочку Марп Хаарці сустрэўся з беларускімі пахільнікамі кінематографа і прадставіў прастаўчанам калекцыю індыйскіх фільмаў у межах тыдня індыйскага кіно. Наычаны працоўны дзень надзвычайнага і паўнамоцнага пасла завяршыўся ўжо ва ўніверсітэце імя Пушкіна, дзе пасол Індыйі прачытаў лекцыю студэнтам. Кацярына-блацецкая Юый Плінда, абласнай навіны брест.